Все важные фразы должны быть тихими. Все фото с родными всегда нерезкие. Самые странные люди всегда великие. А причины для счастья всегда невеские. Самое честное слышишь на кухне ночью. Ведь если о чувствах, не по телефону. А если уж плакать, так выть по-волчьи, чтоб тоскливым эхом на пол района. Любимые песни все хриплым голосом, все стихи любимые неизвестные, все наглые люди всегда ничтожество, а все близкие люди всегда не местные. Все важные встречи всегда случайны. Самые верные подданные — предатели. Веселые клоуны — все печальные. А упрямые скептики — все мечтатели. И если дом уютный, то не замок точно, а квартирка старенькая в Одессе. И если с кем связаться — навеки прочно. Пусть сейчас не так все, но ты надейся. Да, сейчас иначе, но верь, мы сбудемся. И если уж менять так всю жизнь по-новому, то, что самое важное, не забудется. А гениальные мысли всегда бредовые. Кто ненужных вычеркнул, те свободные. Нужно отпускать, с кем мы слишком разные. Ведь если настроение не новогоднее, значит, точно не с теми празднуешь.